А теперь ветеринарный госпиталь. История с продолжением о бывшем ортопеде, который опустился до собак. От роста мы танцуем. Доктор Боб, вы не можете петь в такое время. Я не пою в такое время, я пою Ханс от Ролстон. Старый добрый. И как я вообще подписался на этот скетч? Не парься, Джордж. Доктор Боб, пациент лихорадит. Если он хотит лихорадить, я не есть акушер. Ну, улыбнись, сестра, это шутка. Единственная шутка здесь — это вы, доктор Боб. Отдайте уже команду и начнем лечить. Ну, вы моя команда, даже и не знаю, куда вас отдать. Слушай, или помоги мне, или выпусти отсюда. И какая, вы думаете, у вас проблема? Я просыпаюсь в холодном поту. О, я понял. У вас очевидный случай пенспутофобии. Это дикий страх перед путешествиями по штату Пенсильвания. Хватит этих дурацких шуток, доктор Боб. Вы же посвятили себя спасению жизни. Ты права, я спас 6 жизней на этой неделе. Делай операцию. Не делая операцию. Доктор Боб, вы опорочили имя этого госпиталя. Вы правы, Фред на редкость порочное имя для госпиталя. Давайте дадим другое имя. Как вам Юнис? Это невозможно. У вас есть разрешение? Конечно, на всех собак нужно разрешение. Законы о животных реально жесткие. Болван, я имел в виду разрешение на практику. Да, и я начну практиковаться на тебе сейчас, Бонги. Бонги, доктор Боб. Онки. Итак, доктор Боб начал практиковаться в игре на бонгах. А на следующей неделе сестра Пигги скажет: Слишком поздно, доктор Боб. Мы его потеряли. но он не мог уйти далеко. Он был под простыней еще секунду назад.